Например, на днях был сон, сижу на пляже біля воды и вижу в небе великий залізний дирижабель. Он сідає за пляжем біля заводу. знайомий військовослужбовець, который сидит рядом, говорит, что це эпидемия, уже начинается. Я вас пытаю в ближайшее время охватит ли мир какая то Ну, эпидемия идет у нас. По-любому идет у нас. Yeah. Да. Мы смотрели это раньше, но это не то, что вот это знаете какая-то разработка ужасная, да, которая... Ну... Если учесть, что у Китая там тройка, там еще три каких-то болезней. Да. А ну, ну давайте посмотрим давай, на ближайшее эпидемия, время. Эпидемия по типу вида, будь светового. Дети, вот тоже оно показывало. Через детей это как-то. Дети на взрослых. Ну то есть понимаете, они хотят, да, где-то изоляцию, вот как раньше, чтобы было. Им главная изоляция нужна для чего-то, для проведения, прокрутить что-то в финансовом плане. Знаете, чтобы вот прямо весь мир посадить, не получится уже так. Частично где-то, да. Частично... Я уже думаю, что такой реакции не будет. Да. Появилось, такого уже Но не... частично это где-то может быть, это правда. Но не забывайте, что есть Индия, которую, если там война с Пакистаном, то ей миллиард людей с гаком можно посадить. Вы понимаете, да? А ну, знаєте, що хочу вас спитати? Коли був, була, був коронавірус, почалась війна, всі забули про коронавірус. Да? Пам'ятаєте, так? Да? Вже, вже пандемії немає, вже так все добре, спокійно, гарно. Я вас запитую, чи війну в Україні зупинить пандемія? Ну так, да, не ж спішать, поэтому смотрите. Вот те, кто стоят за Трампом, определенная да, сила, да. то есть там тоже ему ставят временные порядки, потому что там что там, там же по плану голод, по плану болезнь, там, смотря какая. То есть у них свой план там, то есть надо двигаться вперед, надо останавливать это. Но голод да. будет, будет. Мой ответ да. Да, поэтому и прижимают, да, чтобы а... и... А голод, ну, я, я розумію, що голод перманентно відбувається по всьому світу, але Україну торкнеться голод. Ну, я не виділа, зараз давайте посмотримо. Україну, голод. Буде голод мені вот конкретно, Буде голод. Ні. Ну и слава богу. Я тоже в это не верю, потому что могла сделать и короче. Российские... Не, не, ну смотрите, тут как и раньше. Э, тут как и раньше, может быть, знаете, нехватка каких-то, ну понятно, да, то, что нам привозят откуда-то из-за из -за нарушенной логистики э, чего-то, да, а так нет, нет. Я тоже так думаю, а давайте поднимемся, Кривый Риг, Люда, питаем. Кривой... Опасность идет. Да, прям даже. Да. падает У -у -у. около воды, с водой, что-то там связано. Ну, тут работа по ВУ. идет опасность дьявол дети видите что-то связанное с детьми тоже дьявол дьявол и дети то есть предельное внимание все что с детьми подростками угу. господи Боже бережи всех шостка что Шо, будет жесткой сумской области загроза и обстрелы и оккупация сейчас все пойдемте. Купаться на Опасность воздуха. Ну и я купаться и не вижу, да, тут карта Украины. Ну Малышевская, смотрите, здесь нехорошие карты падают. Тут башня, разрушение, дьявол. То есть, опасность воздуха. Очень yeah. серьезно. Угу. Дети, тут тоже в планах дети. Ракеты. Uh -huh. Или же что-то такое. Ничего себе. Вот так вот, Любасеньки. Дякую, пишите, читаю. Дякую, Италия. Витаю вас всех. Витаю, Витаю. Витит. Витаю с святым. Витаю. Китай заборонив, ну, Зеленський каже, що Китай не постачає на Мавіки, заборонив постачати Мавіки на Європу на Україну. Я вас запитую, як це вплине на війну в Україні. Те, що в нас, ну Китай більше не буде постачати на мавіки. Мавіки це машинки такі? І мавіки це дрончики. А, дрончики. Це що? Так он же вроде давно запретил дроны. Не, не, были, мы же купляли все. Можно было через третьи руки купить нормально, через Европу. Ага, а сейчас да. зараз да. Ага. что Европу тоже заборонить. как это вплынить на войну в Украине? то, что Китай запретил поставлять может. А в России продолжим, ну, типа... Ну, ведь... понятно. Ну, с одной стороны, ну, конечно, плохо, но с другой стороны, мы свое будем разрабатывать быстро, что то Да? Угу. Люди пытаются, э, чи наши разработки заменят мавики на фронте? Тут больше у нас есть какие-то сильные разработки, какие-то новые уже разработки уже есть. Угу. Дай Бог, только лучше, Любасенька. Продолжим. Поняла, Орешник, любимый. Кажут, что он в Беларуси уже будет в 2025 году. Орешник будет до конца 2025 года. Именно Орешник да. в Беларуси будет? Да нет. Ну нет. Нет. А будь-яка межконтинентальная баллистическая ракета будет в Беларуси? Або есть уже, например? Какая-то... Что-то связано с что-то связано с ядеркой, давайте так. Ну, да. да. с а речь же на ядерке, может, на Ну да, что-то связанное с ядеркой. Будет в Беларуси, что-то связанное с ядеркой. Будет в Беларуси. Тут вполне может быть что-то. Я не знаю, тут вот прямо не ядерка, а вот что-то такое. Тяжело сказать. они ж... Такая разная классификация, да? Нет, нет, давайте ядерку не давайте. Просто ракета, баллистическая. А, что-то такое может быть, потому что они планируют как бы именно подставу с Беларуси. Поняли? Угу. Вот это... У меня это висит очень давно. И... Именно запустить что-то с Беларуси, таким образом подставить Беларусь. Но они, они, это будет удар и по Беларуси. И это же понимаю, что управление идет все равно из Кремля, там, откуда да, из... О, кнопочка, конечно. А тобто і ракета якась буде, да? Так, що це таке, що вони планують ракету. Я вже ви знаєте, що в мене таке враження, що вони словом от називають будь-яку ракету, яка може. Вполне може бути. ж подумайте, а а ви Хто його знає, чи орешник, чи не орешник, чи що то було взагалі ніхто не розуміє? В 2 червня вже буквально ну, на днях пройде, пройде, пройдуть зустріч в Стамбулі. У второго. Давайте это подемся. Знов. Ну. Другой раунд. Россия Украина. Да, другой раунд. Другой раунд переговоров. Россия Украина Стамбул. Что это даст Украине? Ну, по большому счету тут иллюзия падает, чтобы прямо так что-то это дало. Но что-то может сдвинуться, что-то как-то, знаете, сдвинется, потому что это именно со стороны Кремля. Ну, Они да. еще как-то время будут тянуть, но это, знаете, выпендрешь такой. То зустричь и не чекать Путина и Зеленского? Встреча Зеленского с в Стамбуле опять. Да, дрочи. Встреча. Зеленского и Путина в Стамбуле. Ну, будет когда в Стамбуле. Ну, Россия, видите, всякими путями будет избегать этого. Ну, придумывать, я не знаю. Больной, хворый, там, кволый. Пау, став, лих. ставьте лайк. Поставьте терминовый лайк под видео, будь ласка. Дуже прошу вас. Я про Путіна трохи посговорю. Він же з цим Відькофем, неважливо, Путін, чи Фігура, чи. Ну, понятно, ми розуміємо, о чому ми говоримо. Чи там у них, знаєте, така лялька, вони рукою ну, руку в неї засунули, так по, -по локоті граються. Голограм. Голограма. Голограма, да, бо голограма. Він з Відькофем цим зустрічався багато разів, так? Да? І є така думка, що він наскільки через Відькофа вивчив Трампа, якщо наступ... останній же раз він не прийняв Відькофа. То есть говорят, что он уже, типа, понял, кто такой Трамп, и что его бояться не имеет смысла. Давайте подумаем, посмотрим, Путин выучил Трампа и понял, что он может и не может. То есть он ему стал понятным, и он знает, как себя довести. Действительно, Путин выучил Трампа. Ну или кремлевская власть а, досконально да, просто... выучила Трампа. Шимілоїд. Не знает, на какие рычаги давить. Действительно, это правда. Нет, это неправда. Нет. Нет? Тут тоже, понимаете, здесь со стороны Трампа тоже здесь какая-то... Я смотрела последнее время, вот выпадает карта такой, знаете, хитрая стратегия. Тоже хитрая стратегия у Трампа. Видишь, он же не один. Он же не влады. Особ... Особ... не, он же не... не сам. Я вас пытаю про Трампа. Чем будет такая? что Украина нематыми вообще чем убороняться от Америки. Не, в скором времени да. Не, ну, смотрите, что-то нам все равно поступает. Возможно, это поставки еще те, мне тяжело сказать, старые от Байдена. Не-не-не, понимаете, здесь... Будут давать, вот посмотрите, будут давать, и э, вот туда осень, туда будут, но только это афишироваться не будет. А знаете, что я вас пытаюсь, это даст Трамп сброю Зброю, чи Сенат? Здесь вообще карта Трамп, это даст Украине сброю США, Трамп даст Зброю. Карта... защита какая-то будет очень хорошая. Ну, как это и то, и другое, смотрите. Тут карта влюбленная, да? Это получается и те, и другие. Да. Общая. Да. Влюбленная. Общая. Ну, хорошо. Ну, слава Богу, хоть что-то будет. Любесеньки, ставим лайк, донатим на Збройные Силы. Жодного доната, а эфир офигенный. Я вже вам це кажу, і це 100%. процентів. Ми рухаємося далі. Два слова про Порошенка мені написали люди. Що він привіз, передав свою допомогу і зробив фотографії, там скупчення техніки. І люди пишуть, Діма, може, це чи погано раді фотографії, відео це загроза для нас чи ні? Отакі от публічні зустрічі і фотографії на сумщині? От принаймні це публічна що фотографірується. Вообще, мы давайте так возьмем, просто вот публично, да, делают фото... не только что он там делает, да. публично, когда делают фотографии помощи военной помощи Украине, там большое скопление машин, там я не знаю, несет угрозу прямую. Ну, конечно, несет. Ну, смотрите, конечно, несет. Угу. Все отслеживается, все буквально отслеживается, вот по картам, да? Вы даже не представляете, как?

Вот у них какой-то там есть путь, я не знаю, такое впечатление, что пройти, что ли, через него, mm -hmm. пробить себе. Ну, чтобы мощный, нет. Mm -hmm. Обстрелы, да. Мощный. Нет, да, такого не было. уже прям в бывает, даже в Инстаграме. Смотрите, мы, мы же говорили про Сумщину много раз. также да. и здесь. Они больше рассчитывают изнутри подорвать. Да, да. там будут, будет что-то, да, что они пытаются делать. Да. Там, да. кордон. Они надеются подорвать изнутри, потому что там много засланных казачков или же диверсантов, любителей русского мира. Я не знаю. Да. Вот изнутри, таким образом. Потому что так у них... З Криму запускають нові дрони червоного кольору о, Дань М. Давайте подивимося, яка, яка загроза від них в Україні. Висота 9 км, швидкість від 400 до 750, 20, ну, тривалість польоту 25-40 хвилин. З Крима запускають красні дрони? Да? так? красні. Зараз покажу фотографії. Вони загрози. О, Господи, какие дроны. Эти дроны какие. Я не исключаю, что они могут что-то распылять. Не все, но какие-то могут что-то распылять. Ой. Они... Какие-то они хитрые. Да? Хитрые какие-то они. А в чем хитрость? В ну меня я не нет. знаю, вот э, э, как бы дорога, по, полет и хитрость. Ну, то есть они. Умеете обходы, что дроны, типа входы ты. Ну да, что-то типа такого. Какая опасность. Тяжело сбить их такой Опасность. Но опасность несут и причем ну домам домам Взбивать. тяжело их сбивать будем сбивать все равно ну смотрите опять какие планы они возлагают на них Могут быть там более заряд, что ли, у них. Ну, так, да, може, заряд більше не сюди, да? може бути більш mm -hmm. Так, любасіньки, все одно, то будьте, будьте обережними. Зараз говорять, що дозволять виїздити за кордон чоловікам, яким 23-24 роки. М -м -м, ну, как-то виборочно, я вже отвечала. как-то ограничено. Ну, то есть не всем подряд. Я зрозумів, тому що вони зрозуміли, що треба якось цю палку не перегнуть, бо люди з розуму зійдуть. Зеленський каже, що справедливий мир настане лише після Путіна. Після Путіна така фраза після Путіна. Я вас питаю, чи ведуться перемовини між Кремлем і, і наприклад, Заходом про те, щоб прибрати Путіна? Путіна як фігуру, і замінити її. Відуться вони вже давненько. Давненько ведутся, но ну, а эти же торгуются до последнего. То есть, э, торгуются, чтобы избежать наказания, торгуются, чтобы получить какую-то финансовую выгоду. Ведутся, это правда. Чи досягнуть вы не цели, чи будет зміненний Путин, як керівник России в 25-му Именно в 25-м? У ну, меня есть думка, что Зеленский не сядет с ним за всем перемовленным. Вот не такой картинки. Путина конца Ну, смотрите, вот опять они показывают, они его планируют как-то публично, вроде как убрать. Ну, это может быть полет, перемещение, перед... Это уже давно карты показывают. Недаром же они, смотрите, вот эту э, фишку фейк придумали, по, по сути, что там на вертолет Путина была атака, когда да, да, он... Да. То есть это уже подготавливают, подготавливают, что такое да. может быть. Ну, то есть как-то, ну, там по картам было, ну, что-то типа героического, в кавычках, да. да, вот такого вот, что он исче... исчезнет. То mm -hmm. есть им надо так, чтобы он исчез без следа. Ну, пон... растворился. Ну, поняли, почему. Вообще исчез. Mm -hmm. а насколько это возможно. Это реально, если будет... это... пам'ятаєте, вже было минулого року, про те, что его самолет может было? Да, да. И мы смотрели, у меня было, что такое есть: именно самолет, перемещение, передвижение, воздух, также земля, на чем он там ездит. Yeah. Как бы это, опять же, это постановочное действие. Хорошо. Путин, Будда